Опера «Иоланта» рассказывает историю о одноименной незрячей девушке, живущей в королевстве Прованс. Она и не подозревает о своей слепоте и живет в закрытом мире, который создал для нее король Рене, отец Иоланты. Однако все меняется с появлением в жизни девушки графа Вадемона, который влюбляется в нее. Они скрывают от нее ее слепоту, и в этом вся проблема. И когда приходит врач, они тоже хотели скрыть от нее правду. Но когда подошел молодой человек, и он рассказал ей, что она слепая, и тут началась проблема, можно сказать. Мария Михайлова исполняет партию Лауры, подруги Иоланты. Она смелая, любознательная, темпераментная среди всех жителей замка. Но несмотря на это, Лаура, как и все, является заложницей придуманного мира короля Рене. Нам приходится каждый день подыгрывать и соответствовать этому миру, вымышленному, можно сказать. И, конечно же, как любая девушка, молодая девушка Лаура, она мечтает о земных блаженствах, о радостях, об образовании, возможно, да, если так сказать, самовыражаться. Но ей этого не дано. Ей приходится ежедневно быть рядом с Иолантой. Тифлокомментирование для России является довольно новым явлением. Зрители такой постановки надевают наушники, а специалисты-тифлокомментаторы описывают все, что происходит на сцене, позволяя зрителям насладиться театральным искусством. Это был первый опыт. У нас первые премьеры были в ноябре. Конечно, это было для них открытие, и для нас, и для них открытие. Они слушают музыку, слушают оперу, и тем не менее им рассказывают про то, что происходит на сцене. И они были очень рады этому. Сложные и красивые жанры, такие как опера и балет, были практически всегда недоступны для незрячих. Но благодаря инициативе театра этот мир искусств был открыт для людей с нарушением зрения. Тимур Калмогоров, Георгий Григорьев, Якутск.